Всем здравствуйте! Как вы видите, уже у нас на заднем плане стоит Днепр, Альфа и Иш-Планета 5. Будем проверять на всех мотоциклах моих выхлоп. Включаем зажигание. Отдаем немножко скуки и заводим. Не заводится что-то. Даем! Вот такой вот выхлоп. Зажигание включаем. Вот такой вот выхлоп у нас в заводе. Она у нас завелась успешно. Вот такой вот выхлоп у нас в заводе. Какой вам выхлоп понравился больше? Пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк.